Всем привет! Ну вот сегодня я хочу протестировать свои очки, купленные на своем электровелосипеде. Поеду сейчас, проедусь до леса. Ну и по лесу, сколько там позволит. Потому что снег еще пока вот с утра подмерзший. Такой, ехать можно. Вперед, поехали! Будем смотреть вместе. Так, руки свободны, ничего держать не надо, включать не надо. Смотрим, что получится. Все, батарея у нас заряжена. Вперед. Ну вот, еще грязи нет. Мороз сегодня был 8 градусов минус. Но солнышко вышло, начинает вот уже подтаивать. Но в лесу, думаю, еще нормально. Проехать можно. Так. Ну что, поедем здесь, наверное, проедем. О! Хорошо, в камеру видно. Так, поедем здесь. Весеннее солнце. Лесные собаки. Хо-хо-хо-хо. О-хо-хо! Ну нормально. Так, где вот на снегоходной технике ездим? Сейчас на велосипеде. Ох-хо-хо. Ой, нет, тут что-то неровно. Так, ну что, мотнем на пруд отважный. Там еще лед-то нормальный, я думаю. Опа! Сосенки стоят редком. Ну, теперь будем ждать сухих дорожек и теплой погоды. И будем совершать заезды на разные мототехники, которые есть в наличии.
Опа! Выезжаем на дорогу. Фу. Ну классно. Ну, не особо-то и разрядился аккумулятор. Ну, километр, наверное, 3-то проехали мы по бездорожью. В общем, вот так. Наш всесезонный транспорт и летом, и зимой, как говорится, по полной программе используем. Уже вот 2 года будет. Фара даже куда-то задралась, смотрела вверх от вибрации. Ну ладно, нормально. Пойдем сейчас смотреть, что там снялось, не снялось. Так что тест-драйв провели и очков, и велосипеда по заснеженному полю. Так что, друзья, подписывайтесь на канал. Будем вместе теперь кататься и смотреть другие всякие вещи, что тут в голову сбредет. Так что всем пока, всего доброго, до встречи на канале.